Добрый день, друзья! Перед тем, как начать рассказ, хочу поблагодарить вас за то, что оставляете комментарии и подписываетесь. Это самая лучшая награда за нашу работу. Напишите в комментариях, откуда нас слушаете, нам будет очень интересно почитать. А мы начинаем. Ирина Аркадьевна, которой недавно исполнилось 62 года, просыпается в своей двухкомнатной квартире. Утро начиналось одинаково, предсказуемо и тихо. С первым лучом солнца, пробивающимся сквозь тонкие занавески, она открывала глаза, и ее взгляд упирался в белый потолок. Квартира, когда-то полная шума и смеха, теперь отзывалась на любой звук, пугающий пустотой. Это была не просто тишина. Это было эхо прожитых лет, заключенное в стенах, которые помнили каждую семейную ссору, каждый праздник, каждый разговор. Ирина Аркадьевна вставала и шла на кухню. Она варила овсянку, ровно полпорции, как привыкла за последние годы. Завтрак всегда был одиноким. Чтобы хоть как-то заглушить эту давящую тишину, она включала телевизор. Она не смотрела его, лишь слушала фоновый шум новостей или сериалов, который создавал иллюзию чьего-то присутствия. На стене, напротив ее любимого кресла, висела большая фотография. На ней были две ее дочери, старшая Марина и младшая Наташа. Обе улыбались, обе были молоды и полны жизни. Марина, белокурая и сдержанная, жила теперь в другой стране, за тысячи километров, в Германии. Оттуда доходили лишь редкие, короткие звонки или сообщения, наполненные чужим, незнакомым ей словарем. «Мама, у нас все хорошо, дети в садике, сама понимаешь, дел по горло». Наташа, темноволосая, более импульсивная, жила в соседнем районе, но ее присутствие в жизни матери было почти таким же виртуальным. Ее вечное «я занята», «мам, позвоню завтра», «мы заскочим», но ненадолго превратились в своего рода мантру, которая успокаивала Ирину Аркадьевну, но на самом деле лишь отравляла ее душу. После завтрака, как и каждое утро, она по привычке проверяла телефон. Пальцы с некоторой дрожью набирали код, глаза пробегали по экрану. Ни одного нового звонка. Ни одного сообщения. Только вчерашнее, прочитанное ею уже десятки раз, сообщение от оператора или спам-рассылка. Ирина Аркадьевна вздыхала, откладывала телефон в сторону и принималась за обычные утренние дела: мытье посуды, уборку, полив цветов. Каждый шаг, каждое движение было механическим, безвольным. Она жила по инерции, ожидая вечера, когда можно будет лечь и закрыть глаза, чтобы на время сбежать от этой давящей пустоты, которая окружала ее. Она подходила к окну и смотрела на улицу. Люди куда-то спешили, дети играли, машины ехали. Мир продолжал жить своей жизнью, в которой, как ей казалось, не было места для нее. Она чувствовала себя невидимой, забытой. Ее жизнь превратилась в медленное, тихое угасание, и она не знала, как это остановить. Вечер. Ирина Аркадьевна доедала свой скромный ужин, когда внезапно раздался звонок. На экране высветился контакт Марина. Сердце Ирины Аркадьевны радостно ёкнуло. Она быстро взяла трубку, стараясь говорить бодрым и веселым голосом, чтобы не выдать свою усталость и одиночество. «Мама, привет, как ты?» — раздался голос Марины. Разговор, как обычно, был коротким и поверхностным. Марина торопилась. Она быстро рассказывала о своих делах, о муже, о детях, о садике. Ирина Аркадьевна слушала, стараясь впитать каждое слово, каждый звук, чтобы растянуть этот момент как можно дольше. Она улыбалась в трубку, кивала, соглашалась. Ей так хотелось рассказать дочери что-то важное, но она знала, что Марина не сможет ее выслушать, что она занята, что у нее дела. «У нас все хорошо, мам», — говорила Марина. «Дети в садике, с мужем все нормально».
Сама понимаешь, дел по горло. Надо бежать. Ладно, мам, я тебя люблю, пока. Я тоже тебя люблю, успела сказать Ирина Аркадьевна, прежде чем звонок оборвался. Она еще долго держала телефон в руке, прижав его к щеке, словно пытаясь удержать этот кусочек тепла. Но тепло быстро уходило, оставляя после себя лишь холодную, горькую пустоту. Ирине Аркадьевне так хотелось рассказать Марине, что 3 дня назад она упала в ванной. Это произошло совершенно случайно. Она поскользнулась на мокром полу и ударилась головой. Она лежала на холодном кафеле несколько часов, не в силах подняться. Телефон был далеко, и она не могла позвать на помощь. Она лежала, и единственной ее мыслью было: а что, если я здесь и умру? Кто узнает? Наконец, собрав все свои силы, она доползла до кровати и пролежала там весь день. Она так и не обратилась к врачу. Она просто тихо ждала, когда боль утихнет. Но она не рассказала об этом Марине. Она не хотела ее тревожить. Она не хотела, чтобы Марина почувствовала вину. Ей было легче говорить, что у нее все хорошо. Это было ложью, но эта ложь защищала ее и ее дочерей от горькой правды. Она верила, что так будет лучше для всех. Она убрала тарелку, вымыла посуду и села в свое любимое кресло. Она смотрела на фотографию дочерей, и по ее щеке покатилась одинокая, горькая слеза. Она чувствовала себя не просто одинокой. Она чувствовала себя забытой. В выходные Ирина Аркадьевна ждала с особым трепетом. Наташа обещала заехать. Она уже с утра начала готовиться к ее визиту. Приготовила ее любимые оладушки, поставила чайник, достала самую красивую скатерть. Ей так хотелось просто поговорить с дочерью, обнять ее. Но Наташа появилась только вечером. Она забежала в квартиру как вихрь, на ходу снимая пальто и бросая его на стул. Она привезла хлеб и молоко. «Мам, привет, извини, что так поздно», — сказала Наташа, быстро поцеловав мать в щеку. «У нас столько дел. Завал на работе, у мужа какие-то проблемы». Ирина Аркадьевна улыбнулась. Она была рада и 10 минутам, проведенным с дочерью. Она поставила на стол оладушки, налила чай, но Наташа отказалась. «Нет, мам, я не могу», — сказала она. «Мы только что поужинали. Да и мне уже надо бежать. Ты сама понимаешь». «Да, конечно», — ответила Ирина Аркадьевна, хотя ей было очень обидно. Наташа торопилась. Она быстро рассказывала о своих делах, не давая матери вставить и слова. Она говорила о своей работе, о своей семье, о своих друзьях. Ирина Аркадьевна слушала ее, стараясь впитать каждое слово. Когда Наташа уже собиралась уходить, она вдруг сказала: «Мам, ну ты же сильная. Ну не превращайся ты в жертву. Ты всегда все переживешь». Ирина Аркадьевна не знала, что ответить. Она чувствовала, что эти слова были сказаны не из любви, а из чувства вины. Наташа пыталась оправдать свое равнодушие, свою спешку. Наташа быстро поцеловала мать в щеку и ушла. В коридоре еще долго звучал ее голос: «Мама всегда все переживет». Ирина Аркадьевна осталась одна. Она стояла посреди своей квартиры, и ее сердце сжималось от боли. Она смотрела на накрытый стол, на остывшие оладушки, на недопитый чай. Она чувствовала себя опустошенной. Она знала, что Наташа не хотела ее обидеть. Она знала, что Наташа ее любит. Но она не могла понять, почему любовь ее дочерей была такой странной, такой холодной. Почему они не могли просто побыть с ней, поговорить с ней, обнять ее. Она убрала стол, вымыла посуду и села в свое любимое кресло. Она смотрела на фотографию дочерей, и по ее щеке покатилась одинокая, горькая слеза.
Она чувствовала себя не просто одинокой. Она чувствовала себя забытой. Шла неделя за неделей, и жизнь Ирины Аркадьевны оставалась прежней. Тихое, одинокое существование, наполненное воспоминаниями и ожиданием. Единственным событием, нарушившим эту монотонность, стала новость о смерти соседки Галины. Галина жила одна. Ирина Аркадьевна знала ее мельком, они иногда пересекались на лестничной площадке или в магазине. Они не были подругами, но всегда вежливо здоровались и обменивались парой фраз. О смерти Галины Ирина Аркадьевна узнала случайно. Через неделю после ее ухода. От почтальона. «А вы знаете, что Галина-то, соседка ваша, умерла?» — спросил почтальон, передавая ей газету. Ирина Аркадьевна опешила. «Как умерла? Когда?» «Да вот неделю назад», — ответил почтальон. Сын приехал, нашел ее. А ведь жила одна. Если бы он не приехал, кто бы узнал? Слова почтальона ударили Ирину Аркадьевну в самое сердце. Она вдруг почувствовала леденящий страх. Галина жила одна. Как и она. А если бы это была она? Если бы она упала, как тогда в ванной, и никто бы не узнал? Сколько времени понадобилось бы, чтобы ее нашли? Неделю? Месяц? Кто-то вообще заметил бы ее отсутствие? Эта мысль долго не уходила из ее головы. Она преследовала ее днем и ночью. Она смотрела в окно и думала о Галине, которая жила рядом, и о которой никто не вспоминал целую неделю. Она поняла, что ее страх — это не просто страх смерти, а страх одинокой, незаметной смерти. Смерти, о которой никто не узнает. Ирина Аркадьевна ходила по квартире и чувствовала себя призраком. Она видела, как живет ее соседка Светлана, как она общается со своей дочкой, как они смеются. И она понимала, что она живет так же, как Галина, в своей тихой, одинокой квартире. Она позвонила Наташе, но та была занята. Она хотела позвонить Марине, но та была в другой стране. Она хотела поговорить с кем-то о своем страхе, но не могла найти нужных слов. Эта мысль о смерти Галины заставила ее посмотреть на свою жизнь по-другому. Она поняла, что она живет в постоянном ожидании, в постоянной надежде на то, что кто-то придет и спасет ее от одиночества. Но никто не придет. И она должна сама спасать себя. Она решила, что не хочет быть похожей на Галину. Она не хочет, чтобы ее жизнь закончилась так же тихо и незаметно. Она хочет, чтобы ее жизнь имела смысл. Но как это сделать, она не знала. Ее походы в аптеку стали для Ирины Аркадьевны чем-то вроде терапии. Там она могла поговорить с людьми, которых она не знала. Она могла рассказать им то, что хотела бы, чтобы было правдой. Однажды, стоя в очереди, она разговорилась с незнакомой женщиной, тоже пенсионеркой. Они говорили о своих болячках, о своих детях. Ирина Аркадьевна, неожиданно для себя, сказала: «А я вот с дочкой живу. Она у меня хорошая, заботливая. Мы с ней всегда вместе». Это была маленькая ложь. Но она была так необходима. Говорить «я одна» было страшнее, чем говорить неправду. Говорить «я одна» означало признать свое поражение, свою одинокую старость, которую она так боялась. Незнакомая женщина улыбнулась. «Как вам повезло. А у меня вот дочка в другом городе. Редко видимся». Ирина Аркадьевна улыбнулась в ответ, но в душе ей стало еще холоднее. Она понимала, что она обманывает не только эту женщину, но и саму себя. Она живет в мире иллюзий, в мире, где ее дочери рядом, в мире, где она не одинока. Она купила лекарство и вышла из аптеки. Она шла по улице и думала о своей лжи. Она лгала себе, лгала своим дочерям, лгала всем. Она поняла, что эта ложь
не спасает ее от одиночества, а наоборот, делает его еще более невыносимым. Она хотела изменить свою жизнь, но не знала как. Она чувствовала себя птицей в клетке, которая не может вылететь. Она чувствовала себя узницей своего одиночества. Она вернулась домой. Квартира встретила ее все той же тишиной. Она села в свое любимое кресло и смотрела на фотографию дочерей. Она понимала, что она не должна им лгать. Она должна им сказать правду. Но она не знала как. Она взяла телефон и набрала номер Наташи. Гудки шли, но никто не брал трубку. Она набрала номер Марины, но та была недоступна. Она бросила телефон на диван и заплакала. Она чувствовала себя такой беспомощной. Она хотела, чтобы кто-то пришел, обнял ее, сказал, что все будет хорошо. Но никого не было. Она поняла, что она должна сама что-то делать. Она должна найти способ выбраться из этой клетки. Но как это сделать, она не знала. День рождения Ирины Аркадьевны всегда был для нее особенным днем. В детстве и юности он был наполнен смехом, подарками и шумными гостями. Когда она вышла замуж, муж всегда устраивал ей праздник. А когда родились дочери, они всегда дарили ей открытки, сделанные своими руками, и читали ей стихи. Теперь же день рождения стал днем, который она проводила в ожидании. Ожидание звонка, ожидание сообщения, ожидание чуда. В этом году все было как всегда. Утром ей позвонил доставщик цветов. Он принес огромный букет с открыткой. На открытке было написано: «С днем рождения, мамочка! Мы тебя любим. Марина и семья». Ирина Аркадьевна улыбнулась. Букет был очень красивым, но он не мог заменить теплых объятий. Она поставила его в вазу, и он стоял в ее квартире, как напоминание о том, что ее дочери ее любят, но они далеко. Наташа прислала СМС: «С днем рождения, мам». И все. Ни звонка, ни пожеланий, ни слов. Просто с днем рождения. Ирина Аркадьевна не знала, что чувствовать. Она была рада, что Наташа вспомнила, но ей было обидно, что она не позвонила. Весь день Ирина Аркадьевна провела в подготовке. Она накрыла на стол на троих. Она приготовила любимый салат мужа, любимый торт дочерей. Она поставила 3 тарелки, 3 вилки, 3 бокала. Она надеялась, что Наташа все-таки приедет. Она ждала чуда. Но чуда не произошло. Вечер наступил, а Наташи все не было. Ирина Аркадьевна сидела одна за столом, накрытым на троих. Она смотрела на торт, на салат, на бокалы, и по ее щеке покатилась одинокая, горькая слеза. Она поняла, что она обманывает себя. Она ждет чуда, которое никогда не произойдет. Она ждет своих дочерей, которые вечно заняты. Она убрала еду в холодильник. Салат, торт, все, что она готовила с такой любовью, теперь лежало в холодильнике, как напоминание о ее одиночестве. Она села в свое любимое кресло и смотрела на букет от Марины. Он был очень красивым, но он не мог согреть ее душу. Она поняла, что ее день рождения — это не праздник, а день, когда она в очередной раз осознает свое одиночество. Она поняла, что она должна изменить свою жизнь. Но как это сделать, она не знала. Ее жизнь продолжалась по инерции. Изо дня в день, из недели в неделю. Она старалась не думать о своем одиночестве, не думать о своих дочерях. Но это было очень трудно. Однажды, когда она шла на рынок за продуктами, ей вдруг стало плохо. Затошнило, закружилась голова. Она почувствовала, как ее ноги подкашиваются, и она упала. Ей повезло. Продавец, молодая женщина, подбежала к ней, помогла ей подняться, дала ей воды.
«Вам плохо?» — спросила продавец. «Да», — ответила Ирина Аркадьевна. «Наверное, давление пониженное. Я давно не ела». Продавец помогла ей дойти до дома. Она несла ее сумку, поддерживала ее за руку. Ирина Аркадьевна была очень благодарна ей. Когда они дошли до ее квартиры, продавец сказала: «Вы живите тут одна». Ирина Аркадьевна хотела соврать, но не смогла. «Да», — ответила она, опустив голову. «Так вы позвоните кому-нибудь», — сказала продавец. «Попросите, чтобы вам помогли». Ирина Аркадьевна кивнула. «Да, конечно. Я позвоню». Но она не позвонила. Вечером, сидя в своем любимом кресле, она впервые задумалась о том, что она стареет и стареет в одиночестве. Она поняла, что ее тело, которое когда-то было сильным и здоровым, теперь слабеет. Она поняла, что она больше не может полагаться на себя, что ей нужна помощь. Она вспомнила, как она упала в ванной. Она вспомнила, как она лежала на холодном полу, и никто не мог ей помочь. И она поняла, что это может произойти снова. Эта мысль напугала ее до глубины души. Она поняла, что она должна что-то делать. Она не может так жить дальше. Она не может просто ждать, пока ее одиночество убьет ее. Она взяла телефон, но не знала, кому звонить. Она не хотела тревожить своих дочерей. Она не хотела, чтобы они чувствовали вину. Она хотела, чтобы они были счастливы. Она поняла, что она должна найти выход из этой ситуации. Но как это сделать, она не знала. После обморока на рынке Ирина Аркадьевна почувствовала, что она не может больше так жить. Ее страх одинокой, беспомощной старости был слишком силен. Она понимала, что она должна что-то делать, но не знала, что. Однажды, сидя в своей квартире, она вдруг почувствовала острое желание высказаться. Она хотела кому-то рассказать о своей боли, о своем одиночестве, о своих страхах. Но ей не с кем было поговорить. Она достала старые тетради и ручку. Она начала писать. Она писала письма. Бумажные. Себе, дочерям, покойному мужу. Она писала о том, что она чувствует, о том, что она хочет, о том, чего она боится. Она писала письма Марине, рассказывая ей о том, как она скучает по ней, как она хотела бы ее обнять. Она писала письма Наташе, рассказывая ей о том, как ей больно от ее спешки. Она писала письма покойному мужу, рассказывая ему о том, как ей тяжело без него. Письма были ее спасением. Она писала их каждый день, и каждый день она чувствовала, как ей становится легче. Она чувствовала, что она не одна. У нее есть письма, которые она может писать и которые могут ее выслушать. Письма она складывала в старый деревянный ящик, который стоял под ее кроватью. Она не отправляла их. Они были слишком личными, слишком интимными. Они были ее душой, которую она не могла показать никому. Письма стали ее единственным собеседником. Она разговаривала с ними, как с живыми людьми. Она делилась с ними своими радостями и своими горестями. И письма отвечали ей тишиной, но эта тишина была для нее более ценной, чем слова. Однажды, когда она писала письмо своему мужу, она вдруг почувствовала, что она не одинока. В ее квартире снова звучали голоса, но это были не голоса из телевизора, а голоса из ее души. Она поняла, что ее одиночество — это не приговор, а просто состояние. И она может изменить это состояние. Она может найти способ, как быть счастливой. Она поняла, что ее письма — это не просто письма. Это ее жизнь, которую она может переписать. И она решила, что она будет писать. Она будет писать, пока ее сердце не успокоится. Ее жизнь продолжалась. Она писала письма,
ходила в магазин, смотрела телевизор. Но что-то в ней изменилось. Она стала более спокойной, более умиротворенной. Ее письма стали ее спасением. Однажды, когда она вышла из квартиры, она увидела на лестничной площадке незнакомую женщину. Женщина перетаскивала тяжелые коробки. Рядом с ней стояла девочка-школьница, которая помогала ей. Ирина Аркадьевна не могла пройти мимо. «Вам помочь?» — спросила она. Женщина улыбнулась. «Спасибо. Мы сами справимся. Мы тут новые. Я Светлана, а это моя дочка, Катя. Я Ирина Аркадьевна. Я живу напротив», — ответила Ирина Аркадьевна. Они разговорились. Светлана оказалась разведена. Она переехала в этот район, чтобы быть ближе к своей работе. Она была очень усталой, но в то же время очень сильной женщиной. Они долго разговаривали. Светлана рассказала Ирине Аркадьевне о своей жизни, о своей работе, о своей дочке. Ирина Аркадьевна слушала ее внимательно, не перебивая. Когда они закончили разговор, Светлана вдруг сказала: «Ирина Аркадьевна, вы так хорошо слушаете. Может быть, вы зайдете ко мне на чай? Просто на чай. Мне так не хватает общения». Ирина Аркадьевна удивилась. Она никогда не думала, что ее кто-то пригласит на чай. Но она согласилась. «Да, конечно. С удовольствием». Она зашла к Светлане. Квартира была небольшая, но очень уютная. Она была наполнена запахом свежей выпечки и теплом. Они сидели на кухне и пили чай. Они говорили о жизни, о детях, о работе. Ирина Аркадьевна чувствовала, что она не одна. Рядом с ней был человек, который ее слушал, который ее понимал. Когда она уходила, Светлана сказала: «Ирина Аркадьевна, заходите ко мне, когда захотите. Я всегда буду рада вас видеть». Ирина Аркадьевна улыбнулась. «Спасибо, Света. Я обязательно зайду». Эта встреча стала для Ирины Аркадьевны началом новой жизни. Она поняла, что ее одиночество — это не приговор, а просто состояние. И она может изменить это состояние. Она может найти способ, как быть счастливой. После знакомства со Светланой и ее дочкой Катей жизнь Ирины Аркадьевны начала меняться. Она стала чаще заходить к Светлане на чай. Они сидели на кухне, разговаривали, делились новостями. Ирина Аркадьевна чувствовала, что она не одна. Однажды, когда она была у Светланы, Катя попросила ее помочь ей с уроками. Ирина Аркадьевна, которая всю жизнь работала, но так и не смогла осуществить свою мечту о воспитании внуков, с радостью согласилась. Она начала помогать Кате с уроками, объяснять ей математику, читать с ней книги. Она пекла пироги, которые так любила Катя. Она смотрела с ней старые фильмы, рассказывала ей о своей жизни, о своем муже. В ее доме снова зазвучал смех. Смех Кати, смех Светланы. Ее квартира, которая когда-то была пустой и одинокой, теперь была наполнена теплом и радостью. Ирина Аркадьевна поняла, что ее жизнь полна смысла. Она поняла, что она может быть полезной не только своей семье, но и другим людям. Она поняла, что ее опыт, ее знания, ее мудрость — все это может помочь кому-то. Она перестала писать письма. Ей больше не нужно было это делать. Ее душа была наполнена. Она была счастлива. Она поняла, что ее одиночество — это не приговор, а просто состояние. И она может изменить это состояние. Она может найти способ, как быть счастливой. Она поняла, что ее жизнь продолжается, и она должна наслаждаться каждым ее моментом. Она поняла, что она не одинока. У нее есть Светлана, у нее есть Катя, у нее есть друзья, которые ее любят и поддерживают.
Она поняла, что ее дом – это не крепость, а место, где она может принимать друзей и наслаждаться жизнью. Она поняла, что она не обуза, а любимая бабушка, которую хотят видеть рядом. И эта мысль наполнила ее сердце счастьем. Жизнь Ирины Аркадьевны стала наполненной и счастливой. Она забыла о своем одиночестве, о своих страхах. Она жила настоящим. Однажды, когда она сидела на кухне со Светланой и Катей, раздался звонок в дверь. Это была Марина. Она приехала без предупреждения. Она стояла на пороге, держа в руках чемодан. Ирина Аркадьевна была рада ее видеть, но в то же время она была немного растеряна. Марина никогда не приезжала без предупреждения. Марина зашла в квартиру, и ее взгляд упал на Светлану и Катю. Она нахмурилась. «Мама, кто это?» — спросила она, ее голос был холодным и отстраненным. «Это Светлана и ее дочка, Катя». «Мои соседки», — ответила Ирина Аркадьевна. Марина, не здороваясь, села на стул. Она смотрела на Светлану и Катю, и ее взгляд был полным недоверия. «Мама, ты пускаешь чужих людей в дом?» — спросила она. «Не чужих. Они рядом, в отличие от тебя», — ответила Ирина Аркадьевна, и эти слова поразили ее саму. Она никогда раньше не говорила с дочерьми так откровенно. Марина встала и вышла из комнаты. Она пошла в свою старую комнату и закрыла дверь. Ирина Аркадьевна почувствовала себя неловко. Она извинилась перед Светланой и Катей, и они ушли. Вечером, когда Марина вышла из комнаты, она была в слезах. «Мама, как ты могла так сказать? Я же твоя дочь. Ты меня обидела». Ирина Аркадьевна посмотрела на нее и поняла, что она права. Она не должна была так говорить. Но она не могла сдержать свои эмоции. «Марина, я тебя очень люблю. Но ты должна понять. Я не хочу быть одинокой. Я не хочу ждать ваших звонков и ваших редких визитов. Я хочу жить. А Света и Катя, они рядом. Они мне помогают». Марина не могла ничего ответить. Она была в шоке. Она никогда не думала, что ее мама может так говорить. Она всегда думала, что ее мама сильная, что она все переживет. Они долго разговаривали. Ирина Аркадьевна рассказала Марине о своем одиночестве, о своих страхах, о своих письмах. Она рассказала ей о том, как она нашла в себе силы жить дальше. Марина плакала. Она поняла, что она была не права. Она была эгоистична, она была занята своей жизнью и забыла о своей маме. Ночью Ирине Аркадьевне позвонила Наташа. «Мама, что ты устроила?» Марина в слезах. Она говорит, что ты ее обидела. «Как ты могла так сказать? Что это за чужие люди в твоем доме?» Ирина Аркадьевна вздохнула. Она была готова к этому разговору. Она не стала оправдываться. Она решила, что она должна сказать правду. «Наташа, я не устраивала ничего. Я просто жила своей жизнью. А Света и Катя, они не чужие люди. Они мои друзья. Они были рядом, когда мне было плохо. Они были рядом, когда я была одна. А где была ты? Мама, я же была занята!» Закричала Наташа. «Ты же знаешь, что у меня много работы. Я же тебе звонила. Я же приезжала. Ты приезжала на 10 минут, чтобы привезти хлеб и молоко», ответила Ирина Аркадьевна. «Ты приезжала, чтобы снять с себя чувство вины. Ты приезжала, чтобы сказать: мама, ну ты же сильная, ну не превращайся ты в жертву. А я не обязана быть сильной. Я не обязана быть удобной. Я хочу жить, а не ждать ваших крох общения». Наташа молчала. Она была в шоке. Она никогда не думала, что ее мама может быть такой. «Мама,
«Ты меня обидела», — наконец сказала она. «Ты не имеешь права так говорить». «Имею», — ответила Ирина Аркадьевна. «Я имею право говорить правду. И ты должна ее услышать. Я вас люблю, девочки. Но я больше не хочу быть одинокой. Я хочу быть счастливой». Они долго разговаривали. Ирина Аркадьевна рассказала Наташе о своем одиночестве, о своих страхах, о своих письмах. Она рассказала ей о том, как она нашла в себе силы жить дальше. Наташа плакала. Она поняла, что она была не права. Она была эгоистична, она была занята своей жизнью и забыла о своей маме. Она пообещала, что она изменится. Она пообещала, что она будет чаще звонить, чаще приезжать. Она пообещала, что она будет любить свою маму так, как она этого заслуживает. Ирина Аркадьевна улыбнулась. Она поняла, что она нашла способ, как быть счастливой. Она поняла, что она не одинока. У нее есть друзья, которые ее любят и поддерживают. У нее есть дочери, которые ее обожают. И у нее есть Светлана и Катя, которые стали для нее настоящей семьей. Однажды, когда Ирина Аркадьевна убиралась в своей комнате, Светлана, которая пришла помочь, случайно нашла ящик с письмами. Она открыла его и увидела десятки исписанных тетрадей. «Ирина Аркадьевна, что это?» — спросила она. Ирина Аркадьевна смутилась. «Это мои письма. Я их писала, когда мне было плохо». Светлана взяла одну тетрадь и начала читать. Она читала письмо, которое Ирина Аркадьевна написала своему покойному мужу. Она читала о ее любви, о ее боли, о ее одиночестве. Светлана плакала. Она поняла, что Ирина Аркадьевна пережила не только одиночество, но и глубокую душевную боль. «Ирина Аркадьевна, вы не имеете права молчать», — сказала она, закрывая тетрадь. «Это талант, это душа. Это то, что должно быть услышано». «Нет, Света», — ответила Ирина Аркадьевна. «Это слишком личное. Это только для меня». «Нет, Ирина Аркадьевна», — настаивала Светлана. «Это то, что может помочь другим людям. Другим людям, которые чувствуют себя так же, как вы. Вы должны это напечатать. Хотя бы для себя. Хотя бы в виде сборника». Ирина Аркадьевна задумалась. Она никогда не думала, что ее письма могут быть интересны кому-то еще. Но слова Светланы заставили ее задуматься. Она взяла тетрадь в руки и начала ее читать. Она читала свои письма, и ей казалось, что она читает историю своей жизни. Историю, которая должна быть услышана. Она поняла, что Светлана права. Она не должна молчать. Она должна рассказать свою историю. Она должна поделиться своей болью, своим счастьем, своей мудростью. Она решилась. «Хорошо, Света», — сказала она. «Я это сделаю. Я напечатаю свои письма. Я сделаю это для себя. И для других людей». Светлана обняла ее. «Ирина Аркадьевна, вы самая сильная женщина, которую я знаю». Ирина Аркадьевна улыбнулась. Она поняла, что она больше не боится. Она не боится рассказать свою историю. Она не боится быть услышанной. Она поняла, что ее жизнь только начинается. Ирина Аркадьевна решилась. Она отнесла свои письма в местную библиотеку, где делали сборник воспоминаний пожилых людей. Ее истории начали читать. Ее пригласили на встречу читателей. Она была очень взволнована. Она никогда не выступала перед публикой. Но она пошла. В библиотеке собрались люди, которые читали ее письма. Они смотрели на нее с восхищением, с уважением, с любовью. Они задавали ей вопросы, они делились с ней своими историями. Ирина Аркадьевна чувствовала, что она не одинока.
Она чувствовала, что ее кто-то понимает. Она чувствовала, что она кому-то интересна. Не как мама или пенсионерка, а как человек. Она поняла, что ее жизнь — это не просто жизнь пожилой женщины, а жизнь человека, который нашел свое место в мире. Она поняла, что ее письма — это не просто письма. Это ее голос, который должен быть услышан. Она стала часто приходить в библиотеку. Она знакомилась с новыми людьми, она общалась с ними, она делилась с ними своими мыслями. Она чувствовала, что она нашла свой дом, свой мир. Ее отношения со Светланой и Катей стали еще более теплыми и близкими. Они стали для нее настоящей семьей. Светлана стала ее лучшей подругой, а Катя — ее любимой внучкой. Ирина Аркадьевна, глядя на себя в зеркало, видела не старую, уставшую женщину, а сильную, мудрую, полную жизни. Она поняла, что старость — это не приговор, а просто новый этап в жизни. И этот этап может быть не менее интересным и насыщенным, чем все предыдущие. Наступила весна. Обе дочери Ирины Аркадьевны, Марина и Наташа, приехали вместе. Они приехали без предупреждения. Они приехали, чтобы увидеть свою маму. Они зашли в квартиру, и их поразило, как она изменилась. Квартира была наполнена светом, теплом, запахом свежей выпечки. В ней не было той давящей тишины, которая всегда была в ней. На кухне сидели Ирина Аркадьевна, Светлана и Катя. Они пили чай и разговаривали. Катя читала вслух ее письмо из сборника воспоминаний. Марина и Наташа стояли в дверях и слушали. Они слушали голос своей мамы, голос, который они никогда не слышали. Они слушали о ее боли, о ее одиночестве, о ее страхах. И они плакали. Ирина Аркадьевна, увидев их, встала. Она подошла к ним и обняла их. «Девочки, я вас люблю», — сказала она. «Но теперь я умею любить и себя тоже». Марина и Наташа молчали. Они не могли ничего сказать. Они поняли, что они потеряли свою маму. Не потому, что она умерла, а потому, что она стала другим человеком. Она стала человеком, который не нуждается в их крохах общения. Светлана угостила их пирогом. Они сидели на кухне и пили чай. Они говорили о жизни, о детях, о работе. Они чувствовали, что они не одни. Они чувствовали, что они снова семья. История не заканчивается хэппи-эндом. Она заканчивается светом. Одиночество не всегда приговор. Иногда оно — начало новой искренней жизни.